Ваши суставы трутся, хрустят, скрипят, они пекут, они выкручиваются постоянно. И каждый, кто имеет такие проблемы, прекрасно понимает, о чем я. Я про ваши суставы, которые измучены нехваткой гиалуроновой кислоты и хондроитина. Именно отсюда идут все проблемы суставов. Ведь именно из гиалуроновой кислоты состоит наша межсуставная жидкость, которая называется синовиальная. И только благодаря гиалуроновой кислоте можно повысить уровень межсуставной жидкости, которая не дает соприкасаться суставам. И именно с помощью гиалуроновой кислоты и хондроитина можно уйти от артроза первой, второй и даже третьей стадии. Кому интересно восстановление суставов, оставляй комментарий «хочу» под этим видео, либо сразу мне пиши в личные сообщения.